Ну, здорово, экипаж! Как вам? Как вам вот этот вот зимний пейзаж? Вы посмотрите, метель метелица метет. Сегодня суббота, но для нас, речников, не существует выходных дней. У нас суровые будни ремонта. Мы сейчас с Георгичем пойдем и начнем очередной день. Все у нас уже планы готовы. Все единственное, что вот эта вот погода не очень добавляет настроение. Но что для нас погода? Все хорошо, через тернии к звездам. Ну что, ребята, посмотрите на вот это все. Эх, на полюс. Мы с Георгичем пробиваемся на полюс. Подобно Амундсену. Такой путешественник был. Так вот и мы. Но правда у нас мы не до полюса идем, а всего лишь до зари. Но все равно хочется быть причастным к таким великим людям. К первооткрывателям, которые в суровых условиях работали, достигали своей цели. Вот такая история. Это я так себя ободриваю, накручиваю, чтобы, настроение, что ли, повысить. Хотя, в принципе, настроение и так неплохое. Вот. Что, начинаем новый день? Так, подзасыпала зорьку маленько. Вот тормозит нас вот это дело, что сварщик не приходит. Ну, в смысле, там договорились уже все, что придет вот на будущей неделе. Заварит, вот заварил бы он, и все. Там бы перекачали топливо, все было бы нормально. Тут форсунки поставили, крышки накинули, но пока еще не закручивали. Зазоры клапанов надо будет проверить. Да, пусть пока немножко нагреется здесь. А то как в холодильнике, даже холоднее, чем на улице. Импеллер надо будет поставить. Ну ничего, придет сварной, аргон, заварят. Все будет нормально, закроем крышки, перекачаем топливо. Топливо там он в баках, ой, в бочках на корме стоит. Вот, и все будет нормально. Матрос Обама, наш безмолвный талисман. С одинаковым выражением лица принимает все. Хоть зной, хоть мороз. Все едино. Речник. С Божьей помощью делаем. Все получится. Вот, видели такую штуку? Называется импеллер. Для водяной помпы. Новенький. Так, это что у нас? Это у нас жидкий ключ. Тоже штука хорошая. Это вот расходники нам прислали. Это фильтры. Сепары. Фильтры топливные. Это фильтр редуктора. Топливные фильтра. Ну, наверняка все знают, как они выглядят. Топливные фильтра. Вот. Все новенькое. Обеспечивают нас на навигацию. Георгич, это куда прокладки? Крышки. Под крышки. А, понял. Крышки клапана, да, вот эти? Крышки клапанов. Подшипники.
Это вот ролики в корме там троса натянуты, где в румпельной. Но мы в прошлую осень заменили все. Так что, ну, запас будут. Ребята, вы, может, скажете, заколебал уже как дятел. Все одно да по одному, погода. Но я просто хочу вам показать. Это что-то, это февраль месяц. Какая метель метет, такой ветер, караул. Георгич аккумуляторы проверил. Зарядку поставил. Какие это аккумуляторы ты, Георгич? Стартерные. Нет, стартерные это. Они же как-то 90 там какие-то или. 190. 190, да. Вот. Полюбуйтесь на этот ретро-аппарат. Это LG. Музыкальный центр. Ну, диски не работают уже, а вот радиоигра работает. Иногда включаем, чтобы повеселей было. В прошлом видео я показывал жилеты. Вот, у нас такая вот инструкция висит. Пожалуйста, можно прочитать. Поставьте на паузу, если кому интересно. Ну, наверное, некоторые скажут, а чё вот ты не покажешь там, как вы что-то ремонтируете, какие-то процессы. Но знаете, если бы кто-то со стороны бы снимал нас, допустим, это было бы удобно. А так, вот, допустим, вчера форсунки меняли, это же все такое мазутное, руки грязные. Телефон брать как-то вот несподручно, вот это все, понимаете? Поэтому я просто обозначаю, допустим, что вот мы вот делаем это. А съемки там уж как получится, а где не получится, уж не обессудьте. Нету такого оператора, который бы, допустим, со стороны снимал бы, и все было нормально. Ну ничего. Что теперь делать? Хотя бы так. Так. Сугробы насыпало. Не выйти с зари. Это вот с утра так наметелило. С утра такая вот. Такие заносы. Вот, рассказ такой есть у Джека Лондона «Белое безмолвие». Вот, и у нас тоже. Снегу с утра насыпало, елки-палки, аж огорол галоши начерпал полные, ё-моё. Это такие меховые галоши есть, довольно-таки высокие. Начерпал, сейчас шел. Настоящие уже сугробы, офигеть можно. Вон, Георгич тоже неспешной походкой пытается пробиться к общаге, к обеду. Мы же на обед пришли. Так, ну что ж, а вот обед наш. Гречневая кашка. Бабушка моя говорила, любимая каша Владимира Ильича Ленина. А мы тоже пролетариат с Георгичем. Мы тоже употребляем эту кашу и очень ее любим. Как говорится, как потопаешь, так и полопаешь. Вот, все. Оприходовали мы эту кашку, зарядились энергией. Надеюсь, полезной? Да, конечно, полезной. Это же гречка, любимая каша Ленина. Замечательно. Так, ну что, ребята. Очередной день закончился. Я уже лежу в общаге. Георгич, он отдыхает на соседней койке. Вот, Георгич отдыхает. Чё-то притомился я сегодня, малеха. Ну, ничего.
Да еще метель эта проклятая. Короче, ой-ой-ой. Ну ладно, экипаж. Давайте. Спасибо вам за просмотры, за внимание. Вы у меня самые лучшие. Пока.